Помітні зміни у платіжках за комунальні послуги стали однією з найактуальніших тем у Сєвєродонецьку. Безліч питань виникає й у отримувачів субсидії у соцзахисті. Розповідають головне з них, чи перерахують виплати після зростання ціни на опалення. Перерахунок не не ділається по фактичній стоїмості та гаврину нормативно правовими актами на Катпатрим назначається субсидія, то тобто, В расчет закладывается социальный норматив. Если брать, к примеру, абонентов, которые обслуживают СТК, это в пределах 25 гривен за квадратный метр закладывается в расчет субсидия. Назначается субсидия, к примеру, она получается 500 гривен на отопление. И эта сумма постоянная, неизменная, она не меняется. Если теплосчетчик стоит, стоит на доме теплосчетчик, он сработал, к примеру, вот за январь месяц по 41 гривне за квадратный метр, перерасчет на эту стоимость квадратного метра управление соцзащиты не делает заявитель, получатель субсидий, который получает субсидию, должен заплатить с учетом назначенной субсидии, сделать оплату, если он не хочет, чтобы у него были долги на конец отопительного сезона. Немножко другой расчет делается в субсидии, если нет теплосчетчика на доме. Здесь в расчет закладывается норма. И перерасчет делается по физической стоимости с учетом температурного режима, который дает теплопоставляющая организация. К примеру, мы заложили норму, если за январь был холодный месяц, мы на эту норму, на стоимость квадратного метра делаем перерасчет по фактической стоимости. Проведут перерахунки у связку с подвышением цены за квадратный метр, про яку поведомил СТКЕ. Согласно порядку, перерасчет субсидий на повышенный тариф, на увеличенный перерасчет субсидий будет всем действующим субсидиям сделаны. Но будет точно так же закладываться социальная норма. Это уже будет не 25 гривен, а 29. На вот эту стоимость квадратного метра будет пересчитана субсидия за февраль месяц. Опаливальный период субсидии надаватимуть у два способа. та готівковий. Те получатели, которые будут подавать заявление, вот, начиная уже с января месяца и назначение будет делаться с января месяца, они будут получать субсидию, так называемую, в денежном выражении, в денежной форме. Получатели субсидии будут отправляться на Минсоцполитики, на банк, Банк будет предоставлять суммы субсидий в коммунальные предприятия. Коммунальные предприятия в соответствии к банку будут давать данные о задолженности по каждому получателю, о размере платежа. И уже получатель субсидии, получив смс-уведомление от Ощад банка, будет видеть, сколько ему заплатить за ту или иную услугу. Наконец, отопительного сезона, если у заявителя будет на счету сэкономленные деньги субсидии, он получит эту сэкономленную сумму. Те получатели, которые уже, уже была назначена субсидия с начала отопительного сезона, то есть с 2018 года, с октября или с ноября, уже в марте месяце они будут получать субсидию наличными. То есть, если получатель пенсионер уже в марте месяце к пенсии, как порядок выплаты пенсии, в свое число, когда он ее получает, получит размер месячной суммы субсидий за февраль месяц. И это будет в течение трех месяцев, то есть март, апрель и май. Месячную сумму он будет получать к пенсии. Если пенсионер получает свою пенсию на Укрпочте, он получит ее через Укрпочту. Если он получает ее через какой-либо банк, он получит точно так на карточку. Те, которые заявители не пенсионеры, они получат через банк сумму субсидии, переводом денежным швидка, копейка. Принцип роботи цієї послуги ще у розробці. У соцзахисті відзначають, додаткових рахунків у банках відкривати не треба. Ті субсидії, що призначалися до січня, нараховуватимуть за старою системою.